Слава Украине! Отец Небесный, мы призываем, Господь, Твой святой мир в сердце каждого Мариупольца. Для этой страны Ты возрождаешь эту нацию. И мы, как священство... Мы сподівалися, что слова про неприступность Мариуполя про его несдачу никогда не будет расходиться с делом. У нас идет война полномасштабная, и Мариуполь, как никакой другой город, это видит. Хотя мы заявляем, что мы Украина есть, были и будем. Каждую минуту, от каждого звука, который там где-то грохает, мы вспоминаем 24 января. Нацгвардии ВСУ, все поддерживают одно. Маріуполь, фортпост Украины, Широкина – это ворота до Мариуполя. В чем проблема основная Широкина? В том, что если проводить эту демилитаризацию по линии, предусмотренной Минскими соглашениями, какой бы чушью они не были, говорят откровенно, то эта линия должна пройти за Широкина. Не для того ребята погибали, не для того они год сражались, получали личностную зарплату, слушали сказки по интернету и по телевидению о том, что на самом деле батальоны это мародеры, это какие-то криминальные элементы, чтобы потом сдавать свою землю Который мы приносим сюда, на эти митинги, перенести в волонтерскую среду. Слава Украине! Героям слава! Мы здесь стоящие! Нечего сдавать общественность. Не защищать колорадов надо было, когда бежали на референдум, когда они тысячами или чая за здесь устраивали колоннами, ходили и сепаратистами Кузьминковыми заседать за общим столом. Сегодня выводом не сделано. Тогда надо было и Таруту, и вам ставить вопрос. Вводить миротворческие силы. В каком случае я согласен с демилитаризацией Широкина? В том случае, если э, аппарат президента с Киева переедет на Восточный, генштаб с Киева переедет на э, Коминтерного и будет стоять впереди этой линии, тогда мы согласимся на демилитаризацию Широкина. Украине! Меня попросили вам передать, что в случае необходимости все самообороны Украины укрепят украинские... как положено район. Просто нас боятся. Им нечего сказать. Знаете, я в том году ровно год прошел. Здесь есть представители батальона АЗО. Sabe